Щоранку на каналі Один Плюс один. Аромок Кави Якобс запрошує гостей. Співати він навчився раніше ніж говорити, а танцювати почав у чотири роки. Росіянин за національністю та Латвіт за громадянством. Він з ликістю зміг підкорити серця українських меломанів. Зустрічайте Стас Шурінс у студії сніданку з один плюс один. Щоранку на каналі Один плюс один. Аромок Кави Якобс запрошує гостей. Що ж, за ним шаленіли божеволіли тисячі тінеджерок України, але час сплине. Дівчата дорослішають, змінився. І він у нас співак Стас Шурінс, І цитата: я уже не маленький мальчик, я давно навчився брати відповідальність за свою жизнь. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку, Стаси. Здравствуйте. Як Як давно, як давно це сталося, що ти відчув цю відповідальність, коли сам? Ну, на самом деле, навіть даже года ще нет, як я прийшов себя. Тебе 22 года, да? Да. Я да. не путаю? Да. Вот 21 пришло это усовершенствование, что ты отвечаешь за Ну, примерно життя. так, да, да. Оно пришло, наверное, раньше, но в полной мере оно пришло вот буквально недавно. Относительно всей моей жизни, конечно, это было недавно. Ну, Ти гарно виглядаєш і зміна іміджу пасує тобі. Чесно Спасибо. кажучи, і навіть по відгукам в інтернеті я вчора почитав і на Фейсбуці також у нас у нас будуть запитання. Я, звичайно, зачитаю ваші запитання, шановні фейсбуківці. Обов'язково. Стасе, дивись, зміна іміджу це дуже важливий крок. Ти кажеш, що ти самостійно навіть оцінюєш кожен свій крок. Зміна іміджу, це все ж таки твоє рішення чи продюсера. До речі, хто тебе продюсує? Я подписал контракт с Алексеем Новацким, после чего, в общем-то, моя жизнь наладилась в плане чего? Я начал работать с настоящими профессионалами, теперь уже настоящими профессионалами, с очень серьезными, крутыми музыкантами. Вот, например, моя группа, мои ребята Сережа, Игорь и Паша. Вот это мы, ребята, мы и, ждуем, и, да, и мы занимаемся музыкой. В общем, у меня появилась возможность заниматься любимым делом, не м думая о том, как мне продавать свою музыку, потому что я не умею продавать свою музыку, я не, даже не могу ее оценить. А мой продюсер он как раз-таки занимается вот, продажей да, концертов. Он один из лучших концертных директоров, концертный агент, я бы даже сказал. Да? Поэтому у нас такой а, партнерский контракт получился. Ну, я делаю музыку. он им, ее же, да. Стас, э, вот раньше, так, mm -hmm. видимо, э, очень просто наображался, так, солоденький хлопчик, так, який там, девчатам средних, старших классов. Yeah. И зараз, ну, <laughs> людина... Яка всправляя враждение, ну mm -hmm. человека, навіть Ева Польна э, так видала, я просто обещал, э, очень милая, человеческая. Э, да, Ева, Ева, она очень шикарная женщина. Она, вот смог, это, это одна Все из немногих же женщ, женщин, на которую смотришь и понимаешь, что это женщина в настоящем. А кто по повлиял на это? Ну, на самом деле, это, наверное, идет изнутри больше. Одежда, она же не делает человека. Да, просто я начал одеваться так, как мне нравится, как я хочу, не думая о том, кто что скажет. Да, uh, вот. И, безусловно, мне подсказали, потому что, ну, откуда, откуда же я знаю, как правильно одеваться и как, как будет красиво. Поэтому мне подсказали, а дальше я уже, уже способен сам говорить, что я могу одеть, что нет. А зараз самый час в рамках самого этого запитания от нашего спонсора, торговой марки Якобс Монарх. Телефонуйте до нашего эфира 494-1194. У нас в гостях Стас Шурин с музыкантом музыкантами. Ставьте запытания. У нас цікава розмова и, звичайно, будем спевать наживо. Щодо до Польни. Що це за проект, якому ви разом заспівали і хто кого обирав? Як так сталося, що саме з Євою Польною ти заспівав? Ну, так вийшло, що мене пригласили поучаствовать в этом проекте на Первом канале российском. Ну я бы это назвал такой некий фестиваль. Uh -huh. Кто знает, о чем я говорю? Ну, назовем так Да, тот, тот, тот знает. Ну, потому что на самом деле так оно прошло, потому что м -м, ну, в оригинале это выглядит, конечно, иначе. Так к чему я Чему? Ну, потому что м -м, было необходимо с кем-то спеть дуэ в дуэте. И из всех... С <laughs> ну, с просто и это это, была, была, нет, это, была, это было условие. Вот с кем-то нужно спеть. Но я не хотел петь с кем-то, я хотел спеть с очень достойным артистом а, и желательно женщиной. Uh -huh. И так вышло, что а я, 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 давно, да, я давно люблю творчество Евы, еще с гостей из будущего. Uh -huh. вот, и когда я узнал, что у меня есть возможность с ней выступить, я, конечно, эм, я был рад и я понимал, какая она мне ответственность. Потому что выступать с Евой нужно иметь большое мужество и храбрость. Это не так просто. Она, знаете, такая, она очень сильная, достойная женщина. За счету мужчины боятся сильных женщин, но она меня не пугала. <с> вот она очень меня поддержала на самом деле и ä, в момент ä, самого выступления она спела свою партию, знаете, сделала такой пас руками, и я как будто перенял софету. и, в общем, я поймал эту волну, и она, ну, можно даже сказать, она сделала все за нас двоих. Я просто старался выделить ее на, на фоне всего происходящего на сцене, как вот ключевую фигуру, потому что так оно и было. Цикавые подробности можно дизнаться за чашечку кавы, Якобс Монарх. У нас есть телефонный звеночек. Алло. Алло, меня зовут Лена. Стас, скажите, пожалуйста, когда будет ваш новый клип? Новый клип, <свес> но ну, скоро, я надеюсь, к концу лета может быть что-то и появится, может быть раньше. Я, к сожалению, я не, не курирую эти вопросы. Я настолько в музыке, что вот есть люди, да, продюсерский состав, который решает эти моменты. Пропитание какие ты курируешь? Это как раз песни и песни до нового альбома Стаса. Да. Во э -э я так знаю, что выйдет, планируется выйти. Когда самое? Может, уже вызначилась дата, На следующей неделе выйдет мой первый альбом. Это будет, как такая, дань моим поклонникам за их терпение, за их веру в меня, да, за то, что, за их поддержку. Из нового альбома ты сам пишешь? Да. Музыку кто пишет? Ну, я, конечно. И музыку, и слова, так? Ну, конечно. Люди добрі, телефонуйте 1194. У нас в гостях Стас Шуринс, який змінився. Алло, вже є дзвінок. Алло. Алло, доброе утро. Доброго ранку. Як вас звати? Валерій, я дзвоню з Дніпропетровська. Дуже приємно. У нас з жіною к стасу такий питання. Він сейчас сказал, что работает с новым продюсером. А чем закончилось его сотрудничество с Константином Мелазом, з яким он работал после фабрики? Mm -hmm. Дякую за на... запитание. Дякую. <реш> Спасибо. Один плюс <три>, один. <реш> Вопрос. Значит, чем закончилось Можно сотрудничество? Чем да, да, но как-то и, и... Оно началось на фабрике, вот там, и там и закончилось, в общем-то. А, наши пути разошлись, у него много своих проектов. Вот и так вышло, что а, не получилось у нас посотрудничать. Но это, наверное, хорошо, потому что у меня было время осознать, понять, подумать над тем, что я готов от себя лично. Mm -hmm. Ну, как бы предоставить публике, да? Был момент, Стас. когда я, период, когда я занимался этим самостоятельно, у меня получалось из рук вон плохо, поэтому теперь у меня есть люди, которые занимаются этим лучше. Как Москва на тебя взагалі вплынула? Да, как она на меня повлияла? Прекрасная Москва. Профессиональное отношения ну, пока мне сложно сказать, потому что я там не так давно. Я чувствую, что, я том, что дивись. у тебя высокая тесситура, так? Но mm -hmm. а, ты заменил манеру спеву? Почему? Это все-таки внутреннее вещь, часть? Да, конечно. Это технические а Мне надоело визжать кавер um... версия на песню Талькова Как ты сам оцениваешь Это выполнение И вообще ты доволен Этой самой работы. Потому что доросла песня, доросла музыка И хит Да, безусловно, очень серьезная И очень сильная песня Причем написана человеком, который Выгрызал свое место под солнцем Который боролся за свою идею За свое мнение За свою веру И... В общем-то, мне кажется, мы очень похожи в этом отношении. И для меня было большой честью исполнить эту песню, потому что она очень серьезная, и нельзя было ее просто спеть. Ее нужно было прожить и передать. Ну, вот раз, меня, давай, мне давай, кажется, давай. у меня получилось. Стас, давай мы просто теж споем, заспеваем. Mm -hmm. Тут у нас в студии наживо. У нас будет маленькая э, музычная среда. Mm -hmm. Ну что ж, давайте. разоружен, но оставлю на потом всего один патрон. Если нужен, забирай, вырывай меня с корнями из земли, что дождями исцелена. Не нами все давно предрешено, все мы люди домино, как один полетим. Не наверх, а вниз Подо мной земля, карниз Надо мною небо Красного цвета, словно кровь Красного цвета, словно кровь Надо мною небо вновь Красного цвета, словно кровь Подо мною небо Тише должен быть Замолчи, опустись немного ниже Там, где ты уже не дышит Ни один Не нами все давно предрешено. Все мы люди домино Как один полетим Не наверх, а вниз Подо мной земля-карниз Надо мною небо красного цвета, словно кровь, красного цвета, словно кровь, Над мною небо вновь. Красного цвета, словно кровь, подо мною небо Красного цвета вновь и вновь, надо мной. Шуриц у нас в гостях. Стас, дякую тебе. Спасибо. Он такой разный, а сегодня он дорослый и разумный. Что ж, дякую, что завитали. Хлопцы, дякую вам, дякую спасибо, Стасе. Еще раз. <паспасы> Заходь еще, мы переходим на рекламу и далее выпуск новин.